ландыш. Это не только признак весны, но также символ любви, чистоты и грусти. Согласно древнерусской версии, ландыши – это слезы морской царевны Волхвы, страдавшей от безответной любви к юноше Садко, сердце которого принадлежало земной девушке Любави. Узнав об этом, гордая царевна решила не открывать своей любви. Только иногда, по ночам, при свете луны, можно было видеть, как на берегу озера сидит красавица Волхва и плачет. Вместо слез девушка роняла на землю крупные белые жемчужины, которые, коснувшись земли, прорастали очаровательными цветами – ландышами. С тех пор на Руси ландыш символизирует скрытую любовь. Если белоснежные ароматные цветы ландыша – это что-то радостное и прекрасное, то его красные ягоды символизируют печаль по утраченному счастью. Песня об утраченном счастье – так переводится слово «блюз». А у нас маленький блюз, который бы точно понравился морской царевне, ведь поет Добрынина Алена.